Добрый вечер. Сегодня ко мне приехал мой очень хороший друг из Прибалтики. И сейчас мы с ним у нас в Затоне находимся, у меня дома на даче. Я спою песни, расскажу стихи о нашей родной реке Волге. О, Волга, русская река, тебе стихи поэта посвящали. Я приходил тебе на берега, чтобы поведать все свои печали. О, Волга, на своем веку ты горе видел немало. И 60-ю мою весну однажды чуть ты мне не порвала. Да, я родился на твоих берегах. Волна качала, словно в колыбели. И с материнским молоком я на губах в тебе купался, будь ты бы в купели. Здесь я родился, здесь я вырос. Здесь юность безмятежная моя прошла. С тобой, Волга, расставаться не хотелось. О, Волга, Волга, я люблю тебя. Люблю тебя в весеннем том разливе, когда выходишь ты из берегов, когда мы бегали еще босые и не писали мы еще стихов. Люблю твои вечерние закаты и лунную дорожку на воде, рассветы утренние, ночи голубые, все это то, чем так богата ты. И солнышко в воде твоей купалось, туманы застилали берега, лишь в сердце нежная любовь осталась во мне к тебе на все века. И видела ты, Волга, бури, и грозный у тебя тогда был вид, но пролетели годы, словно пули, и вдаль дорога нас уже манит. О, Волга, знала судеб ты немало, видала Разина и Емельяна Пугача. Некрасов жил народный запевала, в своих стихах он воспевал тебя. И вдоль реки, дорогою глубокой, шагал упрямо от работы люд. Такие песни вовсе не услышишь, такие песни только бурлаки поют. Они поют о том, как было тяжко тянуть на лямках груз нелегкий свой. И эта песня превращалась в стон ужасный, и кто-то затихал из них порой. Ты видела суровые рассветы, весенние деревни, города. Такое не увидишь ты на свете, такое не увидишь никогда. И все же, Волга, ты прекрасная, величием и гордостью полна. Ты катишь свои волны плавно в Каспий. Всю жизнь дорога у тебя одна, о, Волга. И сейчас, не прерывая съемку, я прочитаю стихи. Я спою песню, которая называется «Одинокая ветка сирени». Одинокая ветка сирени, сколько лет прошло, но и все же целовал колени и судьбе говорил спасибо. Дорогие друзья, я поздравляю Александра с 70-летием. В этом году у него исполняется. У меня 60 лет. Вот у нас и получилось. Спасибо, встреча. Александр. Спасибо.